Всем привет! Сегодня я вам покажу реальные, реальные одноклассники Селены Гомес. Да, вы удивитесь, что там не стоит официальная страница «Звезда одноклассников». Я вам все объясню, когда мы будем на ее странице. Если вы хотите ее найти через мои друзья, то меня зовут на одноклассниках примерно... Ну, не примерно, а вот так. Уж искать... В не знаю, как я с собой меня надеюсь, потому что я постоянно меняю имя, ну и фамилию, вот. Поэтому я, если даже вы не находите там и добавляю друзья, то я есть люди, которые спамят, спамят, из спамят, там и я их просто блокирую или удаляю. Без обид, но это будет так. Вот, у меня Зелена добавила семью. Вот, ой, извиняюсь. Вот Зелена, в следующем видео поговорим о реальном теме. Я вам покажу ее чуть ниже. Вот она. но в этом позже, сейчас я вам покажу Селену. Да, как я вам обещал сказать, что на Селеной Гомес странице не будет официальная страница и звезда. Объясняю, почему. Потому что если вы помните, Селена Гомес была на концерте в Москве. И на концерте, когда было у нее, uh, я не хочу пра... неправильно сказать на английском, вот, uh, sing динг из, uh, ну, там у нее как-то называлось, я уже не помню. И вот uh, после этих всех концертов, перед отлетом, uh, добавили фотографии, ну, там, через два, ну, там осталось не до где-то ну пять дней шесть дней вот и вот здесь создали эти одноклассники э -э, Селена Гомес, она не знает об этом, с ней сидят специальные, хочу еще раз сказать, специальные переводчики, которые переводят этот сайт. Одноклассники, да, остаться хочу заметить, она написала сама сидит она не очень редко, если постоянно вы ее видите. В Одноклассниках это не может сидеть только она, сидят ее её... эти трансляции, вот. Много есть этих, они позволяют себе переводчика нанять. Некоторые будут говорить, что это неправда. Начнем с того, что она есть и в скайпе и везде. Она написала один раз в статусе, что ее скайп, только он был доступен специально только для семьи, семья это у нее только два человека. Вот. Если с ней хорошо познакомиться, поговорить, она дает только одному, и больше не говори, и сказала не говорить никому. У нее много фанатов, которые находят ее по скайпу. Вот. Поэтому без обид она реальная и по одноклассникам она говорит очень редко. Ее зовут Лена Гонни Джастин Ревивер. Она назвала себя так, потому что иногда сидит еще и Джастин на однокласснике. Да, хочу заметить, этот скайп, как я вам говорила, она сама, ой скайп, извиняюсь, статус написала, она сама, она написала, ну, hello guys. Как она обычно говорит в своих видео, I love you very much, but have to next Never Bellot Talent and then там написано одноклассников, потому что она решила, ну не она, а как бы ее переводчики решили сделать маленький, ну, сюрприз для вас, конечно, чтобы она написала одноклассников. А так она хотела написать вам более сложный статус, но для вас, фанатов, она сделала проще. But the in the no escape, just in category. is the class, killed the in, in the class, matters. Я буду вам читать class Ну no, ладно, буду говорить одноклассники, but not is there the одноклассники, is no... is one scape in the area of uh, reality. not the here, they to the effect, hey, they, don't not want us, to that. wait, wait, is lena gomez with life real? я могу вам показать ее фотки. Кстати, насчет этих галочек. Вот эти сердечки поставила она, ну, ее эти вот штучки, и переставочки. Вот. А вот эти галочки никто не ставил. Вы скажете, что это есть везде. Да, я с вами согласна, что это есть везде. Но я тоже в первый раз сказала, она нереально из-за того, что были эти галочки, из-за того, что, знаете, вот эти она мне показывала одноклассники, это правда. Вот, из-за того, что но потом я поняла, что она реальна. Да, Джастин Бибер тоже сидит, кстати, на одноклассниках, вот. Майкла Сметас, я покажу вам ее одноклассники, как я вам обещал их показать. Она общается, она очень общительная, она любит поговорить с своими фанатами, но очень редко. Честно говоря, она говорит очень редко. Вот я извинила, вот, вот я извинила по скайпу. Селена Гонес ее зовут. Я с ней говорила по скайпу. Она меня отметила, вот, Янка Пух, вот, она меня отметила, вот, она меня отметила там, где я пишу, вот, я с ней общалась, песни говорила, ее раньше вот так звали на одноклассниках. Сейчас я вот она, у не ⁇ была плохая, просто что была с трансляцией плохо, вот. И да, скоро, я надеюсь, выйдет э, английский сайт ее. Муз ТВ, да, Тв. И она будет по Муз ТВ вести трансляцию. Я надеюсь, это будет. Это будет скоро. Вот. Вот я с ней опять общаюсь. Вот она. Я ее фотографирую, а она меня нет. Потому что если я фотографирую, она просит просто, чтобы я, если можно чтобы скопировать не она просто ее ну я забыла как это называется здесь тра да ее переполочки вот с психодашей которая сидит шепчет вот тут вот. она правда реально у нее очень много комментариев я не знаю вот я я конечно не на нее не на ее страниц и не могу никогда не смогу зайти потому что я не она и я ей не смогу никогда стать вот. Вот ее профиль. Э, на некоторое время. Тут вы видите на английском, да. Э, тут э, на некоторое время для вас она э, перевела страницу на английский. Надо на некоторое и совсем время. А так она вот. И, да, вот вы видите, что написано. Вы видите. Звезда. И тут написано. Это, если уже отмечено одноклассники, то это уже реально. Вот, она стоит возле своего компьютера. И это не, это не фотошоп и не видео. Вот как ее звали. И сейчас зовут только у нее сейчас по-другому, ну по-другому у нее все, вот, вот у нее есть iPad, она заходит, ее одноклассники, вот, знаете, друзья, они сделали так для вас, чтобы как бы они сделали у не делать раз, когда она узнала ну, увидела, что одноклассник на английском, он, наверное, сто раз догадываетесь, там есть переводчик также, вот, э -э но это для нее. а так все, она реально на, на одноклассниках, это правда, если на английском пишет, это ничего страшного, что вы видите, фотки одноклассников ее на английском просто на некоторое время ей делать сайт на английском чтобы она могла тоже пользоваться а так э -э время от времени она сидит со своими переводчиками и переводит ей этот сайт. Смотрим дальше. Вот. Это когда она сидит. Вот сколько у нее друзей тут. Вот, Джастин Бибер. Раньше, раньше, кстати, у Джастина была собственная страничка, теперь ее нет, он, он ее удалил. Вот, видите. Мали Сарюс также была. Ну, тут все удалено, да, но вот. Извиняюсь. Но вот тут даже это не фотошоп, я вам клянусь, это не фотошоп. Я проверяла у меня есть эта программа. К сожалению, я вам ее сейчас не покажу, но это будет показано в следующем видео. Это не Photoshop совсем. И если вы сидите в ее на ютубе реальную страничку, вы увидите, она есть, где она показывает, что старый, все такое. Вот то же самое. То же самое написано. Тут наверху тоже. В общем, она реально. Я вам покажу, конечно, все фотографии. Ну, тут идеально немного фотошопа. Тут нет. И тут, и тут. Тут тоже, вот видите, она говорила по одноклассникам со мной. Вот, как вы видите. Вот. Я надеюсь, что вы не обидитесь, если я вас оставлю всего лишь на пару секундочек одних. Извиняюсь, что я вас оставила. Сейчас, секунду. Извиняюсь, извиняюсь. Вот. Сейчас, секундочку. Вот, так продолжим. Вот. И так что... Вот. Это она уже для вас сфотографировала. Господи, не знаю, кто это. Фотографировал, но скажу, это одно Ранее. вот там, где она говорит. Ну и остальные автократы. И, и вот рядом... Я, могу, я вам могу показать ссылку на нее, но вот она. <звук> Ну и всем пока. Сегодня была с вами. Янка. Пух. Я с вами прощаюсь. Пока.